Казалось, будто не искусство людей, а дар богов превратил деревья в корабли. Флор. С вами Триумвират, и я вас приветствую. В предыдущих роликах я рассказал о том, как римляне одержали несколько крупных побед над пунийцами в Сицилии и подчинили большую часть острова. Но приморские города продолжали сохранять верность Карфагену, который полностью контролировал море. Таким образом, ситуация стала тупиковой. Подчини римляне хоть всю Сицилию, Карфаген просто блокировал бы остров. Поэтому в Риме было решено построить собственный флот и бросить вызов Карфагену на море. Но построенный единоразово флот мог быть побежден и потоплен, поэтому задача перед римлянами стояла более широкая – с нуля создать традицию военного кораблестроения. У Карфагена был просто колоссальный опыт постройки кораблей и подготовки кадров. Но по обучаемости и изобретательности римляне все же превосходили пунийцев. Полибий упоминает, что еще в первом столкновении в Мессинском проливе римлянам удалось захватить севший на мель карфагенский корабль. Это была Квинквирема, которая впоследствии послужила образцом для строительства собственного флота. На верфях было заложено 100 квинквирем, кораблей с 5 рядами весел, и 23 рем с 3 рядами. Сами корабли спускались на воду недостроенными, сразу же, как это только позволяло их состояние. На них тут же приступала к тренировкам команда, а рабочие тем временем производили необходимую достройку. Тут стоит упомянуть и про стандартизацию производства базовых элементов конструкции корабля, что позволяло задействовать многочисленные плотницкие мастерские как в самом Риме, так и в ближайших городах. А вот для ускорения процесса подготовки экипажей, чтобы не дожидаться спуска кораблей на воду, римляне на берегу соорудили макеты кораблей со скамьями, как на реальных судах. Здесь набранные команды обучались обращаться с веслами. Такой рациональный подход к задаче способствовал молниеносному созданию флота. Античные авторы говорят, что корабли были построены за 60 дней. Скорее всего, так на самом деле и было, учитывая аргументы, которые я привел выше, а также настойчивость римлян и важность для них этой задачи. После нескольких дней тренировок в открытом море, флот был практически готов к боевым действиям. Но что можно сказать о боеспособности этого флота? Полибий упоминает, что качество кораблей и их мореходные характеристики все же оставляли желать лучшего. Поэтому римляне прекрасно понимали, их ждет серьезное испытание. Римским ответом на этот вызов стал легендарный Ворон, безусловно, самое знаменитое изобретение римлян в тактике морских боев. Это был абордажный мостик, с помощью которого римляне перенесли на море тактику своих сухопутных сражений, в которых им не было равных. Кстати, про вооружение и тактику римского флота на канале есть отдельный ролик, ссылку оставлю в описании. Итак, в 260 году до нашей эры консулами были избраны Гай Дуилий и Гней Корнелий Сципион Азина. Дуилий получил под командование сухопутную армию, а Корнелий – новый флот, которому было предписано двигаться вдоль побережья Италии в направлении Сицилии. Но сначала необходимо было подготовить базу для флота. Поэтому Гней Корнелий приказал своим военачальникам вести флот в Мессану, а сам отправился вперед с 17 кораблями, чтобы закончить все приготовления в гавани до прибытия основных сил. В Мессане Гней Корнелий получил новость, что жители Липары хотят перейти на сторону римлян. Липарские острова были удобной стоянкой для флота и позволяли контролировать северо-восточное побережье Сицилии и Мессинский пролив. Поэтому Гней Корнелий, не раздумывая, поспешил к островам с 17 судами и вошел в гавань Липары. В это время командующий Пунийским флотом Ганнибал находился в Панорме. Вероятно, что это тот самый Ганнибал, который защищал Акрагант. Он послал своего подчиненного Баадеса с отрядом из 20 кораблей,
дав ему задание запереть в бухте флотилию римлян. Существует версия, что пунийцы заранее подговорили липарцев отправить заведомо ложную весть о своем желании перейти на сторону римлян, чтобы заманить римского консула в ловушку. Как бы там ни было, Баадес успешно справился с возложенным на него заданием и блокировал Гая Корнелия в Липаре. Шанс прорваться через блокаду у римлян был, но паника взяла свое, и римские экипажи просто сбежали с кораблей на сушу. Римскому консулу Гнею Корнелию Сципиону ничего не оставалось, как сдаться. Кстати, именно после этих событий он получил свое прозвище Азина, что означает «ослица». Римские корабли были захвачены и вместе с пленным консулом доставлены Баадесом в Панорм Ганнибалу. Через несколько дней Ганнибал получил известие, что к Сицилии направляются основные силы римского флота. Он вышел в море с эскадрой в 50 кораблей и направился навстречу римлянам. Ганнибал решил сам посмотреть на корабли, которые понастроили римляне, но любопытство сыграло с ним злую шутку, и он сам чуть было не оказался в роли захваченного римского консула. Вперед не были направлены разведывательные корабли, и карфагенская эскадра просто неожиданно столкнулась с римским флотом, который шел в боевом строю им навстречу. Завязался классический таранный бой, в результате которого пунийцы потеряли большинство кораблей и вынуждены были отступить, а сам Ганнибал едва не попал в плен. В общем, первое боевое крещение римского флота прошло довольно успешно. Кстати, в этом столкновении римские вороны не использовались. Вероятно, корабли просто не были укомплектованы абордажными командами, так как изначально планировалось привести флот в Мессану, а уже оттуда разворачивать наступательные действия. Когда римские корабли прибыли в Мессану, стало известно о пленении Гнея Корнелия Сципиона, и в город был спешно вызван второй консул. Гай Дуилий передал командование сухопутным войском своим трибунам, а сам возглавил флот. Через несколько дней он получил известие, что пунийцы опустошают земли около города Милы. Римский флот немедленно вышел в море и направился в сторону врага. Узнав о приближении римлян, пунийские корабли также вышли в море. По источникам, у Ганнибала было 130 судов. Интересно, что сам он находился на борту флагманской Квинквиремы, которая раньше принадлежала самому царю Пиру. Римские силы насчитывали около 90 кораблей. Однако предыдущее столкновение ничему не научило Ганнибала. Он не счел нужным соблюдать строй и вести бой по правилам. Скорее всего, свою роль сыграло презрительное отношение к мореходным способностям римлян. По мере того, как корабли сближались, самые осторожные из пунийцев начали испытывать смутное беспокойство. На носах римских кораблей виднелись те самые вороны, но большинство просто с удивлением и интересом рассматривало их, не представляя, как такое можно использовать. Наконец флоты сблизились, и пунийцы устремились в атаку. Точнее, в атаку устремились обе стороны. Но их тактика была абсолютно разной. Если целью пунийцев было наносить таранные удары в борта и ломать весла римлян, то последние стремились оказаться в непосредственной близости от ближайшего корабля врага, так, чтобы он был в досягаемости железного крюка, ворона. Дальше в бой должна была вступать пехота. Когда передовые корабли сошлись, все оказалось совсем не так, как ожидал Ганнибал. Сначала на римлян напали 3 десятка пунийских кораблей, которые оторвались от своих основных сил. Они тут же стали легкой добычей римлян. Вороны сразу же обрушились на палубы противника. Немедленно по их мостикам в бой бросались легионеры. На палубах карфагенских кораблей началось типичное сухопутное сражение, в котором легионерам не было равных. Часть пунийцев погибла в этой ожесточенной резне, кто-то спасся бегством, но большинство просто сдались без боя.
Они были поражены самим фактом откровенного нарушения правил типичной морской битвы. Что ж, римлянам действительно удалось удивить своих врагов. Все без исключения пунийские корабли, которые первыми бросились в атаку, были захвачены римлянами, которые сами не потеряли ни одного корабля. Квинквирема Ганнибала также была захвачена, но ему чудом удалось сесть в небольшую лодку и покинуть бой. Теперь Ганнибалу оставалось только с ужасом следить издали за тем, как основная часть его флота идет на верную гибель. Из-за того, что его лодка отошла в сторону от места сражения, он попросту был лишен возможности предупредить остальных капитанов кораблей или отдать какие-либо приказания, чтобы предотвратить катастрофу. Моряки на отставших пунийских кораблях толком не могли рассмотреть, что происходит впереди, хотя понимали, что от воронов определенно исходит опасность. Из-за потери общего командования строй кораблей начал расходиться в стороны. Логика была очевидна. Пунийцы стремились наносить удары в борта либо в корму римских кораблей и надеялись, что вороны в этой ситуации не смогут им помешать. Но с какой бы стороны пунийцы не пытались атаковать римские суда, римляне разворачивали абордажные мостики и встречали противника с любого направления. Вся суть таранного удара заключалась в том, что после удачного удара атакующему кораблю было необходимо дать задний ход, чтобы освободить пробоину в борту вражеского судна от собственного тарана. В отверстие устремлялась вода, и судно чаще всего тонуло. Поэтому, когда пунийским кораблям все же удавалось протаранить римские, то ворон опускался на палубу атакующего корабля и намертво скреплял оба судна. Так что даже если римский корабль и получал повреждения, это не вело к его гибели. Суда намертво скреплялись, и римские солдаты довольно быстро очищали корабль противника от команды и войск. Так что в течение непродолжительного времени все атаки пунийцев закончились для них плачевно. Римляне захватили около 20 вражеских судов. Остальные корабли либо не атаковали вообще, либо, чудом избежав абордажного боя, отступили. Битва при Милах завершилась полной победой римлян. По разным оценкам, общие потери пунийцев составляли от 40 до 80 кораблей. На воздвигнутой в Риме в честь Гая Дуилия растральной колонне была надпись, что он захватил 30 кораблей, а потопил 13. Ну, как бы там ни было, Карфаген потерял значительную часть своего флота. 7000 пунийцев попало в плен, 3000 погибло в сражении. Римские же потери были незначительны. Главной причиной поражения пунийского флота, помимо, конечно, недооценки противника, принято считать поэтапное введение в бой своих сил. Из-за этого уже на первом этапе сражения римлянам удалось разгромить пунийцев и лишить их командующего. А вот причина победы молодого римского флота очевидна. Это успешное использование абордажных мостиков и, конечно же, доблесть легионеров. Значение битвы при Милах заключается даже не столько в утрате пунийцами своих кораблей. Для Карфагена не было сложной задачи восполнить потери. Самое главное – это то, что был создан прецедент разгрома их непобедимого флота. Римляне же получили помимо опыта уверенность в своих силах на море. Кстати, а что же стало с пунийским командующим Ганнибалом после поражения? Его судьба сложилась очень интересно. Расскажу о нем в следующей части, так что не пропусти.